несколько, ну, где-то два года назад я приехал в село одно на границе Киевской Венской области, 150 километров Киева. Вот. Увидел своих родственников мешок дуста, который давно запрещен, и в Украине ну, не производится, нельзя использовать. Этот мешок был порван, он э, стоял в продуваемом, таком, вот, ветром в шалаше, потекала вода. когда я родственников есть минус что это вредно, что давайте я помогу где-то его там что-то изъять и что утилизировать. Я даже не сам не знал, как можно утилизировать. То родственники сказали, ни при каких обстоятельствах мы не дадим тебе этот дуст, потому что эти идентификаты на вес золота для нас. Мы не можем других купить. Они 20 лет не получали зарплату. И все село 20 лет не получало зарплату. Хотя они продолжают работать это на фермеров, они получают зерно. Они имеют доход от небольшого семейного хозяйства. Кто-то могут, могут, могут иногда продать, или кто-то получает пенсию Поэтому вопросы низкой информированности населения, вопросы бедности, низкой культуры отношения. К тому вопросу, который мы обсуждаем, ведет к тому, что ученые, ученые Украины, парламентарии разрабатывают какие-то законодательные акты, они принимаются. На международных уровнях мы показываем очень красивую картинку. А реальная жизнь примерно такая, как была 40 лет назад в Украине, на территории Советского Союза, она примерно такая же. Сейчас я не буду сейчас говорить о асместу глубоко, потому что здесь присутствуют ученые, которые могут, могут говорить академические точки зрения и наиболее профессионально. Я сам работаю в Комитете топливной энергетики и ядерной безопасности. Поэтому не являюсь глубоким специалистом в той области, где идет обсуждение. Но как раз то, что я не являюсь специалистом, я сегодня заметил, что законы в последних 10 лет в Украине в этой части не, не разрабатывались, то положение спасали ученые и профильные ведомства, министерства, которые принимали какие-то подзаконные... Мы ну, разрабатывали законы акты, которые принимались на уровне правительства, но не, они не получали облик законов. Но даже э, те законы, которые принимались в середине 90-х годов, э, я уже говорил, э, что очень плохая практика применения э, таких законов. Э, они в большинстве случаев не выполнялись. И что касается утилизации удобрений и многих других вещей, оно заканчивается тем, что эти склады удобрений выравнивается э, выравниваются на, на поле, и все. А потом еще и эта земля продается, сдается в аренду. И э, какие последствия будут дальше для здоровья человека. И я хотел коснуться другого вопроса, который я знаю очень хорошо профессионально. Это наличие несанкционированных угольных шахт в Украине, на востоке Украины. Это фильм, который сняла представительница даже не нашей страны, а Эстонии, Он нелегальной добычи угля в Украине, и который снят с конкурса в Украине совершенно недавно. И, наверное, только сейчас произошел прорыв, потому что я на протяжении 15 лет организовал 140 поездок, экспедиций на такие шахты. Я организовал поездки для представителей посольств, разных посольств Украины, отечественных, зарубежных журналистов. Обеспечивал им охрану, потому, поскольку такая поездка очень небезопасна. И почему на этом хочу остановиться? Общественная организация «Мама-86» много делает для того, чтобы мы могли много знали и употребляли чистую, свежую воду. А в данном случае несанкционированные шахты, они находятся, разрабатывают посты пластов с поверхности. Грунтовые воды полностью уничтожаются там, где ведется такая разработка уничтожается вся флора, фауна, там, где ведется разработка. Изменяется русло маленьких рек, потому что обычно в Балтии копают под уклон шахту, то есть вниз копают шахту, и река изменяет свое течение, идет в эту шахту, и потом шахты воды соединяются, дремируют на глубину на тысячу метров, и затапливают большие государственные шахты. И кто успел увидеть этот фильм, кто успел увидеть этот фильм, это использование детского труда, что запрещает конвенции о нужной организации труда. Это использование женского труда. Это чистый рабский труд. Там не платятся налоги. Это несанкционированное использование навыков. Это коррупция. Рынок такого теневого угля в Украине составляет 5 миллионов тонн. Это много. 5 миллионов тонн ⁇ это примерно 12% от добывания угля в нашей стране. Это очень серьезно. Это сумма на 4, на 4 миллиарда гривен. Это полмиллиарда долларов. И там, где ведется такая добыча, добыча ведется под населенными пунктами. Да. Разрушается жилье культурные заведения. Но бывает только там, где сохранились охранные целики под водохранилищами, под русскими под железной дорогой, под объектами, которые имеют историческую ценность, являются памятниками историческими историческим, историческим Естественно, все это полностью разрушается. Если кто видел фильм или фотографии, или если кто э, смог посетить такие шахты, но это чисто лунный голос. И я сейчас передам вот так вот туда, пожалуйста, только мне верните. Альбом, который был сделан одним из фотокорреспондентов э, фото Украинской э, фото а также одним поляком, где они показали, как э, женщины работают в шахтах, в тяжелейших условиях таких шахтов в каких условиях работают э, люди. Я э, немножко подробно остановился на, на такой нелегальной добыче и на серьезные экологические последствия. Примерно такая самая ситуация с использованием Вот э, В этом фильме показано, в каких условиях живут шахтеры, э, в каком состоянии находятся шахтерские города. И что касается асбеста, то все здания накрыты шифером. Шифер — это в котором большое содержание асбеста. Заборы делают шифер, стены обкладывают или шифером, или листами асбеста. На пол тоже ложат листы асбеста. И естественно это абсолютно нигде не утилизируется. Этот шифер приходит за многие годы, десятилетия, непригодное состояние. Просто выбрасывается и на свалку, или в дворе все это лежит купом. Я предлагаю, кроме этого круглого стола, сделать пару экспедиций. Выехать, например, в Донбасс, где самый крупный промышленный регион, где Посмотреть, какое производство, какие последствия оставляет это производство, как живут люди, в каких условиях. Я не только говорю о бедности и качестве жизни, о культуре и самой о том, насколько они просвещены, насколько они осведомлены о вредности Азбеста и так далее. И этот вопрос поднять на э, Генеральной сессии Международной Организации Труда. Как это я делал 13 лет назад, когда впервые я оказался в Женеве на Генеральной сессии МОК. Я стал говорить о нелегальной шахте. Стал говорить о детском труде, о женском труде, о подземных условиях, о женском рабстве, о торговле женщинами и так далее. И мне показалось, что впервые об этом услышали в жизни. Потому что до моего приезда туда всегда ездили представители старых профсоюзов, работодатели формы власти, которые говорили, что в Украине все хорошо. И когда же мы наконец услышали об этой проблеме, то в Украине было развернуто несколько очень важных проектов Получение трудового законодательства по вопросам той же экологии, поддержку гражданского общества. И это оказало очень существенную помощь Украине чрезвычайно прошли существенно. И органы власти стали иначе относиться, работодатели. Но в последние два года произошел очень серьезный откат на самом деле. Например, в этом году сформирована трехсторонняя Рада социального диалога при президенте, который возглавил один из олигархов с криминальным Его фамилия Фифа. Очень богатый человек, неприлично богатый. Он возглавляет трактование Раду социального диалога. Эту Раду представляет после визы работодатель Орневан. Независимые профсоюзы туда не допущены. И принят закон Украине о социальном диалоге. Этим законом закреплена монополия старых карманных профсоюзов в Украине полностью. Только они исключительно вошли в эту работу. Вот это уже фирташа. Объединили все работодательские организации Украины. Они потеряли самостоятельность и независимость. Ну и представители органов власти, которые так само контролируются олигархами нашей страны. Поэтому ждать улучшения вопроса экологии или выделения стресс предприятий, крупных предприятий на решение вопроса экологии, или улучшения законодательства, ждать не приходится. И я, как человек, который не является специалистом в области экологии, вот в ходе сегодняшнего круга стола со стороны увидел некоторые вопросы, где я все же в парламенте, имею трибуну или через свой комитет, смогу проявить некоторые инициативы, законодательные инициативы или сделать поправки. А прошу ученых, с которыми я сегодня ближе познакомился вот, э, совместно, чтобы мы могли поработать и подумать, э, как изменять эту ситуацию. Благодарен всем представителям общественной организации, которые здесь сегодня присутствуют, активно, очень активно работают. Благодарен представителям МОД, всем другим, которые нас сегодня посвятили в части э, целей, задач, которые предусматривает конвенции МОД вот, далее, рассказали нам о опыте других стран. Это чрезвычайно важно. Спасибо.